первый видос о превозмогании. У нас валит снег, Сибирь. Я сейчас пойду на лыжах схожу по полю. Далеко уже темнеет, не пойду. Вот. Сегодняшний выпуск будет посвящен метели. Потому что нигде нет снега, а у нас просто, наверное, за всю Россию навалило. Вот это вот все. Ходим, преодолеваем. И в городе, и за городом, на природе. Сейчас лыжи взял, пройдусь маленько на них. А еще мы его откидываем лопатами. И это просто тонны снега. Я уже взмок его кидать. Так, ладно, пойду до леса пройдусь. Я там поснимал маленько чищенную часть, кстати. Вот дорога такая в школу нечищенная. Не успевают просто. Просто еще и выходные. Не успели очистить. Детям будет завтра нелегко. До завтра это не уберется ничего, конечно. Так, ну я прям от дороги начинаю, одел лыжи. Такие еще советские. Много на них уже пройдено. С историей. Я поэтому хожу в них. Ну, железная дорога сейчас будет и поле. Ну, вот эта тропешка знаменитая, которая больше всего сил забирает. Свежий снег пухлый проваливается. И первый, кто набивает дорогу, тому в этом белом плену хуже всего это дается. Забирает много сил. А ну себя же я еще не показал. Привет. Вот такой бархан впереди стоит. Когда я могу вот здесь сейчас усложнить себе задачу, набраться лишнего опыта. Погреб зарыт. Вот такая стеночка. Не знаю. Ну, мой рост получается. Так, оно мне надо. Оно мне надо вообще. Вот, короче. Не знаю. Видно, нет? Мой рост стена. Еще, наверное, залезть надо на нее. Таким образом. Ой-ой, не знаю, слишком. Это будет слишком. Одна рука занята. Камера пока такая, фотоаппарат в руках. Поэтому все будет происходить как-то одной рукой. Это невозможно делать. О! Там что за яма еще? Надеюсь, не погреб это. Надеюсь, это не погреб там внизу. Так, ну допустим, у вас впереди такая снежная гряда. Ну и что делать? Превозмогать! Превозмогать! Допустим, лыжи можно вот так воткнуть. А там как-то ногами пытаться сугроб, ступеньки порубить. Порубить ступеньки. В это время, вот еще такой прикол есть, когда хожу, такая лыжу, и вот за эти ручки подтягиваю на себя. С одной рукой, я не знаю, это практически невозможно сделать, наверное. И нагрузка будет большая, поэтому загоняю глубже и буду вот так. Оп! Оп, не получилось. Видео будет сумбурное, похоже. Так, могу не покорить. Могу не покорить такой глубокий сугроб. Вот, на уровне груди. Проваливаешься по шее. Становится. Ну, допустим, прям край надо забраться туда. И начинается такой, оп! Опять провалился. Рисовываем под собой. Вообще пухло абсолютно.
абсолютно никак не упрессовывается даже. И оперный театр. Так, если я дальше буду прорубаться, это так и пойдет, да? И опять по грудь провалился. Так, рецепты. Начинаем голову включать. Фух. Что будем делать? Лыжи всегда помогают нам. Как правило. Так, руки отмерзли уже. Руки отмерзли. Еще один прикол. Ой, вообще там никак не наступить в оперный театр. Так, оп! Оп! Наверное, это будет 2 ступеньки, что ли. Все-таки. Это если что, поезд идет. Кто борется за жизнь, лезет. Лезет, пытается что-то соорудить себе. Так, все ерунда. Как я лыжи назад заберу? Ну ладно. Нет, не другой вопрос, как я говорю. Е-мое. Что же делать? Как же быть? Что же делать? Как же быть? Оп. Нет, съезжает. Нет, съезжает. Фух. Так. Главный прикол. Вот мерзание рук просто. Так, погрею руки. И покажу, что дальше будет. Я вот эту часть буду снимать по логим склонам. Пошел. Допереть надо до того леса. И там чаю попить. Костер же, наверное, не буду жечь. Ну, темняет уже. Поздно спохватился. Думаю, дай-ка я тоже свой канал YouTube создам. Вот. По всяким таким делам. Люблю, когда бураны, какие-то шторма. Вот это все. Ну, ты чувствуешь, что живешь, ломишь куда-то. Поэтому так, ладно. Пойду. Хотя бы до тех елок дойду, чтобы ветра меньше было. Говорить надо громче, наверное, не слышно нифига. Как и в сотни раз. Вновь зима пришла. Ты на трон любви ледяной зашла, чуть не упал. И замерзла так. Ну нету больше сил. А любви тебя я зачем просил? Кружит тихо непогода. Кружит тихо наш последний снег. Как решиться мне в такую непогоду? Как решиться совершить побег? Ой, арарирай. Так, пока иду, песни пою. Метель усилилась. Там уже ничего не видать, там дома, поселок. Даже откуда я пришел, уже плохо видно. Лепит, прям лепит капитально. Ага. За то, что ты в моей... Кстати, не сильно не провалится. Снег плотный, уже ветром задут. Идется более-менее. За то, что ты в моей судьбе. Спасибо, снег, тебе. Там уже лес скрывается, куда я иду. Снег, снег, остановись, снег. О, белый плен. Спасите, помогите. Ой, вообще. Так, ну не знаю.
Экран был залеплен снегом, а я на нее еще подул. И на нем вообще, то есть, пленка образовалась такая, которая не стирается. Наверное, расплывчатый видос будет. Ну какой будет? В ту сторону иду, в ту сторону снимаю. С запада снег всегда идет у нас. В лицо прям шурует, как раз фотоаппарат. Так, тут сейчас ложок будет небольшой. Ну, в принципе, лес. В лесу-то поспокойнее. Даже не съедешь никак. Потому что вот такая глубина тропешки. Глубина тропешки такая. Вот. Тяжело тропить это все. Это получается лыжу поднимаешь со снегом. Каждый раз. По килограмму много получается тягаешь. Буквально тут осталось дойти. Так, где-то тут еще внизу ручейчики вот. Там, ну, в принципе, он промой навсегда. Ладно, что-то ерунда осталась. Окей, батарейки на фотоаппарате закончились. Но не подготовлены сегодня. Они были разряжены. Это я еще в тот лес не пришел. Я просто смотрю, что в снегу все непорядок. Вставайте, просыпайтесь. Подъем. Что стоите, отряхнитесь. Это что такое непорядок? Все в снегу. Ну, там цели особо нет, я говорю, что дойду и все. Иду, короче. Так, ну что, нашкандыбал в этой метели. Лесочек. Лесочек сосновый, бор. Тут микрорайон рядом, оттуда иду. Машину оставил. Заходишь всегда в лес, и совсем другая атмосфера. Тихо. Ветра меньше намного. Тишина прям. Это лесок искусственного происхождения. Город у нас шахтовый. Бывший шахтовый. И раньше, то есть, садили, как рассказывают, эти сосны, чтобы их потом проезжать, либо полностью спиливать на шахтовые стойки. Вот они, наверное, даже уже переросли тот возраст, когда их надо спиливать. То есть сосна самая крепкая для шахты. Под кровлю заводится стойка, это используют сосновые стойки, опоры. Ну, так как шахты все закрыли у нас. О! С лыжи соскочил. То. Это получился просто сосновый бор. Он растет и радуется, что ему повезло выжить. Это одна из вариаций, то есть один из вариантов, что для стоек вообще, то есть возможно просто для посадки. Или сход тут развалился, который здесь сидел. Спросить, ну можно у кого спросить, поискать, ну. Зачем уже? Тут начинающий видеоблогер идет. Помаленьку. Ну, слушайте, в такой тишине-то можно и, наверное, сухие нижние вот ветки. Они вообще для костров замечательные. Ломаются и разжигаются хорошо. То есть они очень близко растут друг к другу. Вообще в идеале между ними вот одну выпиливать надо, чтобы мощнее они стали. Они, получается, снизу голые, и сверху только макушки у них живые. А это все просто стволы сухие, вот такие ветки. На 2/3. Ну а для костров вообще самое то, то есть
Никакого тут вреда деревьям нет. Вот уже только живая пошла, потому что это крайняя сосна. Ну и туда вот ветер дует, получается, с запада. Это все поле засеивается мелкими соснами. Скоро и там будет бор. Там уже будет, ну, тоже будет плотный, но более настоящий. Так, наверное, костерок все-таки здесь сварганим сейчас. Ну, вообще тихо, даже не скажешь, что там метель такая. Да где-то здесь. Вот, то есть, где-то у меня фотографии есть. Вот в этом месте ходили осенью, поздно уже, перед снегом. Ну, медведь все перерыл. Вот уже микрорайон пошел. Дома, школа, все. Ну, уже медведь уходит по осени. Его видели там чуть дальше. Вот здесь он тоже был. Ну, короче, уже не надо ни в какую даль идти. Все. Все это рядом уже. Мишаньки уже вообще здесь, то есть ходят. С улицы повернул. Ну, скоро уже по улицам, как все рассказывают. По улицам в Сибири ходят медведи. Ну так, оно уже получается, раньше это было смешно. А сейчас уже ближе к реальности. Так, ну где-то там дальше у меня место есть. Ну, пойду туда. Где-то здесь, наверное, костерок сейчас забабахаю. Сейчас веток наломаю. Так, ну вот ветки наломаны. Здесь раз я хочу замутить, даже здесь уже снег пошел. Там, видимо, вообще не зона леса вообще, наверное, атас. Вот, если здесь костер надумал я сделать, делаем так. Опять же, это, я не знаю, как это все снимают. Одной рукой. Короче, лыжи служат лопатой в этот момент. Роешь до земли, чтобы костер на земле был. Он все равно будет протаивать. Тут в сосновом лесу обычно снега-то немного. Это не в поле где-то. В тайге. Тайга больше насыпает. Там сосновый. Сосновый лес, он всегда так более разряжен. По поводу снега. Вот. Не сказал сразу, где снимаю. Это Кемеровская область. Север Кемеровская область. Наш регион. Климат резко континентальный. Сейчас эти бураны, если пройдут, морозы бахнут. О, сейчас сдувает с деревьев. Морозы бахнут. Морозы пройдут, метели бахнут. То есть либо-либо. Ну, ближе к весне уже потом будут стабильные деньки. В конце февраля, в марте. А пока либо ты с 30-40 градусные морозы попадаешь, либо вот это вот все. Вот это вот все. Снег. Снега. Ах, ладно, погребу я нормально. Двумя руками, а то что-то время идет. Толку нет. Забабахал костерок. То есть откопал эту яму, сделал лыжами. И прямо на земле разжег ветки. Продолжает темнеть. Там метель начала задувать еще больше. Лес ходуном весь ходит. И на костер на меня просто сыпятся какие-то лавины снега с макушек. Вот. Надо бы яму больше делать. Что-то это близко. Ну так, лыжи ложу обычно. И сажусь на них. Тут маленько примнется по бокам. Придавится. Термос. Сейчас чай буду пить. Костерок. И вот такую штуку везде ношу, как бы там всегда про нее говорю. Это утеплитель. Утеплитель, вот, как на машину цепляют, на радиатор. 0,3, 0,5 он есть. 0,5 он сомнется со временем, но 0,3. Покупаю где-то метра 2. Потом под размер режешь. Получается хоба.
И обмотаться им можно, если ветер дует. Было такое. Вокруг себя обмотал, ветер дул, в коротких штанах был. Тоже прикольно. Можно расстелить где-то летом или сейчас лечь на нее. То есть это в избе. Сесть на нее можно. Можно всякие дела с ней творить. Стоит копейки. 150 рублей вложишься. Будет две таких. Пополам отрезанная, она шире 2 раза. Вот. Надел капюшон, потому что сверху за шиворот вообще такие лавины сходят. Приятно. Сейчас ветер подует, опять сойдет. Сейчас сяду, попью чаю. И пойду уже назад сразу. Сегодня 19 января. Погода, теплая погода, хорошая. Снег так и валит. Вот. Крещение. Сегодня люди купаются в проруби. Пойду посмотрю, как они в этом снежном... В эту снежную погоду замачивают свои тела в ледяную воду еще. Может, у кого-то даже спрошу, как они себя чувствуют. О, как освещено хорошо сейчас. Как они себя чувствуют при таком ветре, выходя с проруби. Хотя 40 градусов, как те годы, еще хуже. Еще веселее выходить с воды. Там на сугроб, когда лез, руки все промокли. Сейчас перчатки парят. Вообще потею много. Штаны парят. Потею много. Здесь карманы. Ну и в принципе вот и на руке тоже карман. Аппаратура вся, документ все вымокает, просто текет с ней. Поэтому ложу в целлофанные кулечки и в аппаратуру, телефон. Чтобы она не так сильно мокла. Вот сейчас на телефон снимаю, положил его на 2 минуты в карман. Сейчас на объективе, тут, на экране просто вот здесь все каплями. В каплях. Еще чай не наливал. Не знаю, что сижу. Жду, когда ветер дунет, наверное, и с верхов упадет. Опять очередная порция. Как бы смотрится неплохо, но желательно, чтобы это было не на голову. Так, ну попытаюсь поймать этот момент. Там где-то он сыпанул далеко. Не видно. Попозже. Другой момент с костром еще. Руки вроде как сохнут, а ноги-то мокнут. Снег этот на ботинках тает от костра. И ботинки промокают в 100 раз быстрее. Желательно все это, конечно, отряхивать. Теплую погоду еще ладно. А когда мороз, все это тает в ботинке, текет, вода, получается, просачивается, и ноги замерзают махом. Получается, по шву вот здесь, где более-менее такие места, куда вода может просачиваться. Все, потом ноги начинают мерзнуть. Не есть хорошо. Лучше бы, чтобы они были сухие. Так, ну тут ничего еще не происходит до сих пор. И я чай еще не пью. Наконец-то дело дошло до чая. Буквально немножко бахну. Как везде фотографии есть на южных берегах. Лежат такие. А здесь в Сибири. Чай в лесу. Сверху снег сыпет, продолжает. На голову падают куски. Это было у Джека Лондона в рассказе, когда мужик по реке шел. Большие расстояния, не то что тут мы ходим. И сел костер, разжег, и замерзал уже, провалился в воду, разжег костер вот так. И разжег тоже так же в лесу, как я сейчас сижу. И уже пальцы у него не гнулись, последние спички были.
Были последние спички. Все, на последних силах он его разжег, и сверху упал кусок снега с дерева, и костер затушил. Ну и все это было фатальной ошибкой. А потом какое-то время еще прошел, и просто не смог уже разжечь следующего костра и дойти, куда ему нужно, и погиб, замерз. Шел с собакой, собака постояла, посмотрела на все это действие и пошла назад искать другого хозяина. Как-то так. Была ему верна, но до последнего. Короче, чай надо попить. Хорошо. Ну, заметель. Так, года 2 назад, наверное, пошел этот прикол. 3. Не знаю, где все раньше были до этого. Набрать кипятка и в 30-градусный, в 40-градусный мороз в воздух его выплеснуть. Он превращается в пар. Но вот сейчас градусов 8, пускай мороза всего лишь. А в пар он, однако, все равно превращается. Чаек, например. Попробуем заснять. Фух. Все. Ни капли не прилетело вниз. Ладно, чая у меня много. Я еще сейчас один налью. Стакашек. Да побольше. Мне таблеток от жадности. Да побольше. Так, наливаю. Ладно, вот там ракурс другой. Там на видео смотрится синева. Такая синева. Темняет уже. Пока видно в телефоне. Вот. Пробуем. Все. Нет чая. Не упало ни одной капли. Все. Костер потух. Так, лавка назад. Превращается. Превращается лавка в походные лыжи. Назад пошибче будет идти. Потроплено ему-то. По уже сделанной дороге. Лес будет спать. Да он уже спит. Давно. С осени еще. С осени еще спит. Если проснется, будет здесь движение какое-то. В виде травы, например. Движение-то. Движение здесь сейчас есть. Так, ну это вот метель сегодняшняя. Плюс крещение. Сибирякам-то пофигу. Сибирякам пофигу. Купаются и в метель, и в мороз. И дети, и взрослые. Молодец. Там желающих целый. Очередь, короче. Давай, давай. Стесняется примеры. Скончаем очередь. Метель подзакончилась, смотри. Но стало холодней. Я нет. Я нет. Я уверена на 100%, что я без стресса. Так, ну метель у нас все продолжается и продолжается. Это улица. Эта улица пошла. Так вот, такой проезд. Шикарный. Хотите на Ниве проезжайте, хотите, то есть на джипе на каком-нибудь. На каком вы тут поедете. В транспортном средстве.
такие в малых городах так, после бурана такие вот улицы бывают. Но это не центральная. Центральная там подальше. Там автобус ходит, где в одну полосу остались дороги. Остались в одну полосу. И разъезжаются кто как может. Там карманов толком нет. Вот. Это вообще беспредел. Сейчас машину толкали. Кое-как в гору заехали. Это уже другой день, никогда я снимал. Буря продолжается. Я теперь в этот лес хочу сходить. Вот. Сходил дров, наломал. Теперь в этом лесу костерок будет. Это другой лес с другой стороны города. Опять выкопана лыжами яма под костер. Прям хотелось увидеть землю прям. Вот до земли докопал. Запах пошел от земли вкусный. И зелень там такая есть. Ну, это не то пальто. Вот. Папоротник. Шишку я положил для красоты еще. Папоротник. Зеленый. Под снегом. Красота. Сейчас надо его даже пожевать. Сейчас здесь будет костерок. Вот такая высота снега. В лесу. Вот так и прошли эти дни с метелью. Всем пока.